Всем привет! Вы наверняка уже видели эти кадры, но что же на самом деле произошло в эфире у Владимира Соловьева 7 октября 2025 года? Этот момент буквально расколол интернет на «до» и «после». Одни говорят, что это был прорыв, другие, что это просто мастерски спланированное шоу. Но факт остается фактом. Миллионы людей до сих пор обсуждают каждое слово, сказанное в тот день. Давайте вместе разберемся, что же это было, гениальный ход или просто случайность, которая войдет в историю. Мы собрали самые интересные мнения и факты, чтобы вы могли составить собственное представление. Не переключайтесь, будет очень интересно. И не забудьте подписаться на канал, чтобы не пропустить наши следующие разборы.